Любят читать гороскопы. В надежде, что напишут в добрый путь. Люблю ностальгировать те годы, которые уже, наверное, и не вернуть. Люблю понадеяться на старших. На то, что никогда не подведут. Люблю верить в то, что даже меня прочтут и не поймут. Люблю думать о хорошем. Люблю не верить во все зло, которое творилось в прошлом, а сейчас надеюсь, что ушло. Ведь главное в себя поверить. Ведь так всегда нам говорят. Я не отвечу, верить или не верить. Ведь важно лишь то, о чем молчат.